Друзья, двигатель установлен, но пока не закреплен. Сейчас нам надо доработать вот этот лонжерон, а потом займемся изготовлением крепления двигателя. Так что всем привет, и мы продолжаем. Приобрел вот такую игрушку себе. Посмотрим, как она будет работать. Взял я недавно, где-то с неделю назад. Диском я уже пилил, ну, вроде бы пилит. Посмотрим, сколько выдержит этот аппарат. Интерскол УШМ 125 на 18 вольт с буквой Э. 2 ампера аккумулятор. Можно ставить 4-амперный, но он потяжелее и побольше он. Ну, посмотрим, сколько отработает этот аппарат. Эти аккумуляторы универсальные, подходят сейчас на все шуруповерты, на гайковерты, на лобзики. Очень много у Интерскола появилось, большая линейка появилась аккумуляторного инструмента. Ну вот я рискнул и попробовал взять эту болгарочку. Посмотрим, как она себя покажет и сколько она отработает.
В принципе, Интерскол неплохой инструмент бытовой. Я не считаю его профессиональным, а по классу бытовому он неплохой инструмент. Единственный есть минус у Интерскола, очень большой минус. Это нет запчастей, практически нет запчастей. Вот одна беда у них. А так, в принципе, инструмент неплохой. Так, сейчас обварим здесь и здесь. И потом еще одну детальку приварим. И в принципе лонжерон будет готов. И потом я вам объясню, для чего я сделал такую загогулину. Лонжерон готов, и у многих возникнет вопрос, для чего я сделал эту загогулину. Объясняю. Дело в том, что коробка была вплотную к этому лонжерону, что не давало сдвинуть силовой агрегат в эту сторону. Сейчас мы все выровняем, и можно будет делать крепление двигателя.
Ну что сказать об этом аппарате? В принципе, пока все неплохо. Время работы на полностью заряженном аккумуляторе, ну это минут 20-25, я и в основном шлифую. Конечно, это немного. Был бы 4-амперный аккумулятор, наверное, бы на дольше хватало. А так, в принципе, все нормально. Ну вот что из минусов? Время работы на полностью заряженном аккумуляторе не сильно много. Ну и второй аккумулятор постоянно стоит на зарядке. Из плюсов, естественно, это самый большой плюс, это не надо таскать провода с собой. Можно пилить, можно шлифовать. Плюс, что менее шумная, чем обыкновенная болгарка. Легкая, удобная. В принципе, пока все удовлетворяет. Ну, со временем я, наверное, возьму 4-амперный аккумулятор. Потяжелее будет, но будет подольше работать. А так, пока, в принципе, неплохая вещь. Нормальный аппарат.
Друзья, подрамник готов полностью, крепления двигателя сделаны. Единственное, что нет 4-го крепления. Здесь будет проходить полуось, и поэтому я пока не стал его делать. Возникает небольшая проблема, и если честно говорить, я даже не знаю, как будет выглядеть это крепление. Я думаю, что все будет нормально, и мы победим эти трудности. Также сделал крепление для задней стенки, она тоже будет съемная, и ей мы займемся в следующем видео. А на этом мы будем заканчивать наш небольшой фильм. Кому понравилось, ставьте вот эти штуки, пишите комментарии, обязательно подписывайтесь на канал. Всем доброго здоровья и всем пока!